Все больше людей задумываются о переходе на удаленную работу. Это связано с очень большим количеством факторов. Например, у вас родился ребенок, и хочется больше проводить времени дома, или наоборот, вы хотите больше путешествовать и жить в разных странах. А может быть, вы живете в небольшом городе, где мало работы и низкие зарплаты. Удаленная работа – это выход из ситуации. Это видео для тех, кто только начинает свой трудовой путь или резко решил поменять свою профессию на удаленную, ну или быть фрилансером. И я расскажу про самые актуальные профессии, на которые можно выучиться самому, то есть бесплатно, или пройдя небольшие курсы для экономии времени. Это видео для начинающих специалистов, поэтому в моем списке не будет никаких iOS-разработчиков, финансовых аналитиков и даже 3D-шников не будет. Да, они зарабатывают очень много, но учиться на эти профессии долго. На идею этого видео меня натолкнул один мой знакомый, который всю жизнь проработал в атомной энергетике, но, видимо, там все схлопнулось, и теперь он начал трудиться из дома, работает тьютором и зарабатывает в месяц больше $1000, что очень хорошо для небольшого города. Итак, поехали! Давайте поговорим в целом о том, какие виды профессий существуют. Я бы все профессии разделил на 3 крупных блока. Профессии, связанные с текстом, с дизайном и управленческие профессии. Давайте подробнее на примерах. Но вначале я напомню, что один из способов устроиться на работу – это пройти обучение у действующих профессионалов. Сейчас есть огромное количество курсов, но есть и проблема. Большинство школ не сообщает конечную стоимость обучения, а пишет какую-то абстрактную цену в месяц. При этом количество месяцев рассрочки не упоминает. Поэтому специально для вас я подобрал 2 агрегатора курсов, где указаны честные финальные цены. Ссылки будут в описании. Первый блок – это все, что связано с текстом. Рерайтер, копирайтер, SEO, и сюда бы я отнес тьюторов и таргетологов. Тут надо сразу понимать, что если какое-то крупное издание будет искать себе копирайтера, вы не сможете просто все это выучить за пару месяцев. Понятно, что нужно образование журналиста. Есть, например, рерайтер. Это специалист, который на основе одного или нескольких текстов пишет новый. Сейчас по этому принципу работает весь интернет. И это лучше всего объяснить на примере Яндекс.Новостей. Вот вы обращали внимание, что когда открываешь новость, там есть несколько вариантов от разных изданий, с разными заголовками и немного разными текстами. Вот это и есть работа рерайтера. Взять готовый текст за основу и переработать его в уникальный. Рерайтер, который задумывается о ключевых словах, контролирует их плотность в тексте и может писать более длинно и подробно, это уже SEO-специалист. То есть человек, который занимается продвижением в поиске. SEO зарабатывает побольше. Эти 2 профессии начального уровня, они не творческие. Если же вам нравится писать текст, ваш выбор – профессия копирайтер. Вообще копирайтером можно назвать любого человека, который пишет текст. Он пишет все, что угодно, от рекламных слоганов и статей до сценариев роликов и онлайн-курсов. И если у рерайтера более механическая работа, то у копирайтера более творческая, и соответственно оплата повыше. Для копирайтера не обязательно иметь образование журналиста. Если вы уже разбираетесь в какой-то сфере, например в истории, в экономике, в политике, в играх, я не знаю, в чем угодно, это может приносить доход. Вы можете писать статьи на тематические сайты, а еще лучше найти популярного ютубера по вашему профилю и помогать ему со сценариями. Например, Максим Кац сейчас ищет себе копирайтеров по разным направлениям. Ребята, которые работают у него на полный рабочий день, получают более 200 тысяч рублей в месяц. Конечно, вы можете и свой канал или блог открыть, но это уже вложение в будущее. Работать на уже раскрученные сайты и блогеров гораздо выгоднее. Дальше, к текстовому блоку я бы еще отнес профессию куратора курсов, или как их еще называют, тьюторы. Это специалисты, которые отвечают на вопросы учеников в разных онлайн-школах. Понятно, что, например, без опыта в дизайне вас не возьмут куратором на курсы Skillbox по UX, но на курсы попроще вполне можно устроиться. Сейчас появилось огромное количество курсов по YouTube, по Инстаграму, по управлению временем, по личностному росту и тому подобное. И естественно, что с ростом продаж основатель курсов не успевает сам отвечать на вопросы учеников и расширяет штат. Вот, например, курсы по YouTube. Там не надо быть суперспециалистом, чтобы отвечать студентам. Куратор смотрит курс, изучает все инструкции и уже готов к работе. Это, кстати, не значит, что курсы плохие. Дело в том, что у учеников постоянно возникают одни и те же вопросы. И от куратора требуется только ответственность и доброжелательность. Работая 2 часа в день, можно получать $300-500 в месяц на начальной позиции. Следующая условно-текстовая профессия – таргетолог. Это человек, который настраивает рекламные кампании в рекламных кабинетах.
Звучит очень загадочно, и я не видел ни одного понятного описания этой профессии. На самом деле все просто. При запуске рекламной кампании надо выбрать, на кого она нацелена. Пол, возраст, наличие детей, доход, интересы, а также можно добавить ключевые слова. Ну и составить разные варианты объявления, если нет штатного копирайтера. Этим и занимаются таргетологи. Профессия эта сверхпопулярна, потому что весь малый бизнес рекламируется через соцсети, а рекламу им настраивает таргетолог. Второй блок – это все, что связано с визуалом. Веб-дизайн, картинки и баннеры для соцсетей, монтаж и так далее. Веб-дизайн делится на два крупных направления. Только дизайн – это когда вы рисуете сайт, например, в Figma, и сайт под ключ, когда результатом вашей работы является готовый сайт. Можно только рисовать сайты. Здесь на вершине пищевой цепочки агентство. Допустим, топовая студия делает сайт за 10 миллионов, для которого надо нарисовать сотни, если не тысячи однотипных страниц. И, конечно, на помощь приходят фрилансеры. Для этой работы надо изучить инструмент для дизайна, то есть Figma. Но если у вас пока нет доступа к крупным студиям и большим проектам, можно делать недорогие сайты под ключ. Для этого не обязательно учить языки программирования и верстку. Лучше всего воспользоваться конструктором. Большинству небольших заказчиков не нужен уникальный дизайн. Им нужен сайт, приносящий клиентов, и подешевле. Ну как подешевле? Цена — понятие относительное. Я знаю ребят, которые делают одностраничные лендинги на тильде за 100 тысяч рублей. Следующая профессия — баннер-мейкер. Этот специалист делает картинки для соцсетей и баннеры. Обычно разрабатывается один мастер-баннер, это примерно 10 тысяч рублей, а к нему несколько десятков ресайзов, примерно по 2000 рублей штука. Такой специалист может и соцсети оформлять, но если уж мы заговорили про блогеров, то гораздо выгоднее делать монтаж. Что такое монтаж? Монтаж — это редактирование, в процессе которого вырезается все лишнее и добавляется нужное. Сейчас объясню. Раньше было очень сложно устроиться монтажером. Начинающие специалисты шли на ТВ делать новостные сюжеты. Но с приходом Ютуба все изменилось. На монтажеров появился огромный спрос. Блогер, который записывает экспертный контент на Ютубе, начинает зарабатывать буквально с 10 тысяч подписчиков. И таких блогеров только в русскоязычном сегменте Ютуба несколько сотен тысяч человек. А первое правило Ютуба — записывать видео часто. И соответственно блогеры ищут монтажеров. Что такое монтаж для блогеров? Я не беру каких-нибудь топов-миллионников. Обычный монтаж для блогера — это вырезать оговорки, покашливание, заикание, короче, весь испорченный материал убрать. И возможно добавить титров, надписей, призывов подписаться и так далее. Если вы еще и звук подтянете, будет вообще круто. Работа несложная, спрос на рынке большой, научиться можно быстро. Ну и третий блок — менеджерские профессии. Тут миллион вариантов. А самое забавное, что в большинстве случаев на позицию менеджера принимают без опыта работы. Это просто должен быть доброжелательный, пунктуальный, стрессоустойчивый человек. Я чувствую, что многие захотят со мной поспорить. Есть же какие-то невероятно дорогие курсы MBA для менеджеров, и они должны что-то знать и как-то уметь управлять. Сразу скажу, я не специалист в этом. Я расскажу на своем опыте. Менеджеры в дизайне, особенно в небольших студиях, это просто люди, которые получают комментарии от клиента и передают исполнителю. Часто они просто копируют текст от клиента, добавляя слово «срочно». То есть даже и планирования никакого нет, просто сделай сегодня и все. Меня как дизайнера очень часто бомбит по этому поводу. Но что скрывать, большинство менеджеров ничего не понимает в том, что делает. Это жизнь. На моей первой работе офис-менеджер ушла в декрет, и на ее место взяли обычную девушку, с нуля, так сказать, без образования. Сначала она сидела на ресепшене, принимала письма и чистила кофемашину, а уже через пару месяцев ее повысили до менеджера проектов, и она стала как бы управлять дизайнерами. Получается, что порог входа в профессию очень низкий. Сейчас многие традиционные менеджеры, которые работали в офисе, перешли на удаленку, но есть огромное количество вакансий, которые изначально рассчитаны на удаленную работу. Например, те же блогеры набирают менеджеров только на удаленную работу. Тут могут быть вакансии как личного помощника, например, многим путешественникам нужен человек, который бы занимался покупкой билетов и бронированием гостиниц, так и HR-специалисты.
Мне очень сложно записывать это видео, ведь раньше я считал, что все должно идти строго по плану, что после школы обязательно надо получить высшее образование, где тебе предоставят стажировку, и только потом ты начинаешь свою карьеру. Но в жизни все по-другому. Возможно, что среди моих зрителей окажутся профессиональные монтажеры, которые скажут, что на эту профессию надо очень долго учиться, и что в конце обучения обязательно надо сделать дипломный проект, короткометражку, и что без этого никто себя монтажером считать не может. Но с другой стороны, я вижу, что для блогеров не нужны какие-то супермонтажеры, достаточно только подучить программу. Или HR-специалисты, они тоже что-то 5 лет изучают, но по факту на удаленную работу берут любого адекватного человека. Вот, например, я вижу Марину Могилко, у нее ребята проходят курс по ютубу. Лучшим она предлагает стать кураторами, а тех, кто себя хорошо зарекомендовал, она повышает. Этот человек занимается уже подбором персонала, поиском новых кураторов, бухгалтеров, специалистов поддержки, дизайнеров, монтажеров и переводчиков. Она называет эту профессию виртуальный HR и платит около $40 в час. Получается, что теперь для того, чтобы зарабатывать деньги, не обязательно учиться 5 лет. Можно пройти курсы или найти всю информацию самому. Спасибо, что досмотрели это видео до конца, задавайте вопросы в комментариях, подписывайтесь, и мы с вами увидимся совсем скоро в новом видео. Всем пока!